Доброе утро, дорогие друзья! Приветствую вас всех на своем творческом швейном канале из своей любимой мастерской, где мы с вами шьем для меня и моей семьи. Сегодня воскресенье, мы начинаем с вами швейный влог новый, где мы сошьем вот по этому детскому журналу брючки для моей младшей дочки. Моделька у нас номер 10, и брючки выглядят вот так. В прошлом видео я эти брючки уже выкроила, и вы можете подробно посмотреть весь раскрой. Там я увеличила размер брюк. Здесь последний размер 122, я увеличила до номера 134 аж, то есть на 2 детских размера. Так, что мне еще хочется? Почему я, во-первых, решила шить брючки? Планировала шить блузку. Господи, да что ж они мне все мешают? То пылесос, то газонокосилка. Что творится? Подождите, я сейчас выключу, закрою окно, и мы с вами продолжим. Продолжаем, дорогие девочки. Жизнь она такая. Кто-то косит, кто-то пылесосит, а кто-то записывает ролики на YouTube. Почему я решила шить штанишки? Все очень просто. Мой оверлок заправлен черными нитками. В швейной машине стоят черные нитки. Думаю, дай-ка я сошью штанишки сначала. Так, что еще мне хотелось сказать? А еще ко мне пришла идея, не сегодня, нет, а еще в прошлом видео, шить к этим брючкам свитшот. Там я пыталась выкроить из 75 сантиметров, как я думала, но трикотаж сел, у меня оказалось примерно 69, брючки 134 размера. У меня это, конечно, получилось. Там были свои особенности, не буду о них сейчас говорить, но все равно мысль меня не покидала выкроить к этим брючкам кофточку. Поэтому, возможно, сегодня мы заедем с вами в магазин, и я куплю еще ткани. Но, скорее всего, в этом видео мы сделаем выкройку. Я вам покажу, как увеличить детский размер, да вообще не детский, любой размер, взрослый, детский, подростковый, на 2 больше, либо на 2 меньше, либо на 1 больше, либо на 1 меньше, как вам нравится. Потому что больше 2 размеров производители не рекомендуют ни уменьшать, ни увеличивать выкройку. Так, ну что еще хотела сказать? Вообще влог я начала записывать еще вчера. Вчера была суббота, и мы поехали отдыхать. Город православный в России. Это город небольшой, который находится в Нижегородской области. Называется он Дивеево. Живем мы относительно недалеко, если ехать со средней скоростью 100-110 км в час, дорога там пустая с нашей стороны, машин практически нету, то вы прибудете от нас за 1,5 часа, то есть 1,5 часа в дороге, и мы приехали в Дивеево. Я, конечно, записывала видео, и вам здесь покажу, как все начиналось. Красиво, так, я такая наивная, схожу по магазинам швейным. Но, девочки, скажу вам честно, что я даже не вспомнила, находясь в Дивееве, что я вообще шью и что я собиралась ходить в магазин. Очень много людей, просто океан людей. Мы стояли в очереди с людьми, познакомились, которые приехали из Башкирии. Представляете, из Башкирии 12 часов дороги. Они приехали специально, чтобы побывать в Дивеево. Народу очень много. Московское метро, к примеру, да, все представляют час пик, отдыхает по сравнению с очередями какие там. Там просто несколько километров, несколько рядов эти очереди. Мы очень сильно устали. Просто я вчера, если честно, 9:30 уже рухнула спать. Что не скажешь о моей средней дочери, на нее сошло божественное, божественная благодать, и она вчера мыла пол аж до 2 ночи. Потому что с утра мы сегодня ждем моего брата, который наконец-то заберет вот эти вот сиденья, покажу вам, которые я обтягивала тоже в прошлом видео, вот видите. Тут у меня они до сих пор лежат. И также я отдам костюмчик своей племяннице. Сейчас, кстати, в этом видео тоже покажу эту красоту. Вот такой костюмчик из твида я шила своей племяннице в 1 класс. Очень милый костюмчик получился. Здесь кармашки у нас. Юбочка такая классненькая. Сзади она на резиночке, чтобы не спадала, так как дети у нас все равно, у них фигурка такая, они пузатые. И юбочка может сползать. Хотелось ее делать посвободнее. Девочка очень маленькая, худенькая, стройненькая. И вот такой вот у нас получился размер. По-моему, я делала выкройку 116-120
С моей Глафиркой не сравнишь, которую я делала уже 134. В общем, они должны, опять слово в общем, они должны прийти, забрать все свои вещи, и мы приступим с вами к шитью. Сначала, как я уже сказала, сошьем брючки, сделаем выкройку, но уже в следующем видео точно будем шить праздничную блузку на 1 сентября. Господи, какое 7 число? Кто-нибудь знает, какое? Может быть, 23? Да, наверное, сегодня 23, и у нас уже осталось совсем с вами чуть-чуть времени. Напомню, что блузку мы будем шить из стенсиля, и, скорее всего, мы будем шить ее без оверлока, то есть с закрытыми швами. Ну, а пока желаю всем приятного просмотра. Начну с нашего путешествия. Видео будет немножко, но все равно поделюсь. Конечно, красота там неописуемая, и я всем желаю там побывать. Такого вы еще точно не видели, я вас уверяю. Всем приятного просмотра и увидимся в этом видео, где сошьем, обязательно сошьем штанишки, а может быть и... Начинаю запись нового швейного влога, правда не за швейной машинкой из своей мастерской, а из машины. Сегодня у нас выходной, и мы едем прогуляться. Небольшое путешествие с семьей. Все что-то едят, мнут, у меня кофе. Суббота, как сказала, время 10 часов утра, и мы едем в Дивеево, друзья. Хотим посмотреть красоту, успеть последние солнечные денечки. Сегодня на улице тепло, у нас примерно 22 градуса за окном. В общем, обязательно вам покажу красоту. Ну, а вечером, возможно, мы что-то пошьем. А может быть, зайдем в какой-нибудь магазин швейный, с вами погуляем, посмотрим. Обычно я во все города, которые приезжаю, захожу в какие-нибудь швейные магазины. Желаю всем хорошего дня, отличного настроения, ну и приятного просмотра этого влога. Мы уже подъезжаем, и перед нами открывается вот такая красота. Сейчас немножечко приближу. Красота, конечно, но машин очень много, просто море машин, автобусов, людей. Это мы еще не подъехали к храму, это мы только едем по городу. Сейчас будем искать парковку, если нам повезет. С Божьей помощью найдем где-нибудь там поближе к часовне, и уже пойдем в сторону храмов. Территория там, как я помню, мы были года 2 назад, может быть 3, закрытая. Ищем место для парковки. А его нигде нет. Господи, откуда столько людей вообще просто? Такая маленькая деревня. Ну, город, Дивеево город. Дивеево это не село? Нет, мне кажется, это уже город. Рыночек тут какой-то вот. Едем, вот здесь едем. я всегда находил, где встать. Ты вон там, ближе к храму. Господи, сколько машин. Вот храм где? Вот туда идешь в обратную сторону. Мы от него поехали в обратную сторону. Ищем место. Вот такое вот оживленное Дивеево. Посмотрите, продают в лавочках одни платки. Может, здесь односторонние? Почему все сигналят? Нет? Божечки, где встать? Где? Смотрите, какая очередь на канавку. А мы идем вот в этот храм красивый. И мне кажется, там даже разрешена съемка. Вы посмотрите, обалдеть. Очередь на канавку. Да, конечно, к Серафиму не пробиться. Там очередь километра 3. Мы сюда идем вот. На канавку. Вот на тропу. Да. Сегодня суббота, было как-то опрометчиво приехать, хотя ехать нам недалеко, в принципе, где-то 1,5 часа всего. И вот такая вот здесь очередь, да. Идем сюда, посмотрим, как там красиво. Благовещенский собор.
Давай ты меня фотографируй. Ну а прежде чем мы приступим к пошиву брюк, я хочу сделать выкройку свитшота. Вот из этого журнала, потому что сегодня собираюсь, во-первых, в магазин, чтобы докупить ткань и не лохануться, как я лоханулась с тканью для брюк. Но и во-вторых, меня просили показать, как увеличить или уменьшить выкройку. Давайте я вам сейчас покажу на примере детальки. Она отмечена у меня зеленого цвета, надеюсь, вы видите. Вот, пожалуйста. Передняя деталька, как мы будем увеличивать и уменьшать выкройку. Сейчас я возьму другую линеечку. Так, ну пускай будет вот такая. Смотрите, у нас здесь деталька представлена в размерах, начиная от 86 по 122. Все размеры вот так вот идут, например, взять, если плечо, под углом. То есть мы берем и чертим линию, продолжая как бы, пересекая все точки у всех размеров. Также мы видим, что на плечике есть тоже точки. Мы тоже по ним чертим и продолжаем нашу линию. Не знаю, видите вы или нет. Вот здесь у нас, значит, под мышкой тоже все размеры имеют точки. Они как бы повторяются. Мы тоже продолжаем. То есть так мы делаем со всеми точками, которые у нас пересекаются так или иначе, либо находятся на одной линии. Так, и что мы тут видим? Что если между размером получается 116 и 122, я иногда не меряю, я просто вот так карандашиком отмечаю, у нас 7 миллиметров. Мы откладываем по этой линии 7 миллиметров. Это будет у нас размер 128. А если мы отложим 1 и 4, это у нас уже будет размер, правильно, 134. То есть мы смотрим расстояние по этой линии. Смотрим здесь. У нас здесь то же самое практически. Ну, здесь 6, значит 1 и 2 будет у нас размер 134. И соединяем эти две точки, которые мы уже нарисовали для размера 134. Вот и все. Смотрим по горловине. Видно вам или нет? У нас здесь 5 миллиметров. Продолжим линию с середины полочки. Значит, здесь у нас с вами будет сантиметр. Вот таким образом. И у нас надо соединить нам вот эту точку и эту. Когда мы чертим, мы ориентируемся примерно, как у нас идет все это дело. Да. Да, вот так вот мы раз и соединяем с этой верхней точкой. Это у нас будет новая горловина для размера 134. Прям идеально не вырисовывать. Я иногда просто вот так отмеряю и вот так вот иду. Просто параллельно черчу и смотрю, сколько у меня здесь будет. Обычно я увеличиваю на один размер, но мне нужна выкройка побольше. Также и с надсечками. Если у нас надсечки вот так вот очертить, не знаю, вы видите, то по этой линии видно, что каждые 5 миллиметров будет нужная надсечка. И вот так мы с вами идем, отмеряя расстояние, какое нам нужно. И у нас с вами получается... Здесь давайте посмотрим. Два размера ровно сантиметр. То есть это у нас будет бочок. И вот таким образом мы к этой точке соединяем. И вот у нас получается с вами деталька размера 134. Все очень-очень просто. И таким же образом мы можем уменьшить, то есть не наружу как бы откладывать, а вовнутрь. Вот тут будет точка, если убавить на 2 размера. И вот таким образом мы повторяем все линии, чертим нашу новую выкройку. И продолжаем. Здесь у нас с вами сантиметр. Смотрим до низа и чертим сантиметр. И новая линия у нас бочка. Вот все очень легко и просто. Надеюсь, я вам помогла и надеюсь, что вы все поняли. Давайте еще на примере какой-нибудь детальки, которую мы здесь видим. Например, вот этой вот детальки. Это рукав реглан. То есть мы продлеваем линию. Так как у нас деталь по краю, давайте ее уменьшим. Также проводим линию по всем этим и уменьшим мы ее на размер. Вот таким образом. То есть я прям зеркально повторяю вот это расстояние до последнего размера. И вот так вот я иду, обвожу уголок. У нас пройма. И вот так вот я свожу здесь на нет, ровно таким же образом к точке. И продолжаю. Так у нас с вами уменьшается рукав. Сейчас я вам показала это без линеечки. Я бывает так делаю. Но если вы ни разу не уменьшали, не увеличивали, я вам рекомендую, конечно, пользоваться линейкой. Ну, вот. И у нас с вами получился какой размер? Здесь самый маленький 56-й. Я не знаю, какой бывает меньше. Бывает ли он вообще меньше 56-го. Но, скорее всего, да. Так что вот таким образом мы уменьшаем, либо увеличиваем выкройку. Я сейчас продолжу и вернусь к вам, когда уже сделаю выкройку свитшота.
У меня уже готова выкройка. Я перевела только 3 детали: спинка, перец и рукав. Обтачки я переводить не стала, потому что смысла нет чертить. Я только записала, что они будут такой-то ширины. Нужно будет высчитывать коэффициент растяжимости. То есть здесь для другого материала даны выкройки обтачек. Также я почитала инструкцию, как я буду шить брючки. И знаете, что я заметила, друзья? А вот что. Кто-нибудь заметил? Я выкрыла пояс отдельно, а здесь пояс уже идет в выкройке, он учитан. То есть здесь притачивается резинка, отгибается пояс. На рисунке, кстати, это видно. То есть получается, у нас резинка проходит под кармашками. И что я думаю, друзья? А я-то уже померила высоту, то есть рост я померила, длину брючек уже с учетом того, что у меня резинка будет притачиваться. И я что думаю? Я сейчас сделаю кармашки, стачаю, чтобы брючки можно было померить, и уже померю ребенку и посмотрю, притачивать мне пояс отдельно или мне делать сильнокройную вот такую вот обтачку на поясе. Ну, мне кажется, будут слишком маленькие штанишки, и, наверное, я все-таки притачаю. Ну, посмотрим. Пока мы приступаем с вами к пошиву брючек. Я, кстати, поменяла иглу на швейной машине. Поставила вот такие вот иглы. Супер стретч номер 90, так как трикотаж очень плотный. Также я попробовала строчки. Найду, может быть, кусочек. Так, здесь, конечно, вам ничего не видно, но поверьте, здесь есть прямая строчка и трикотажная. Вот трикотажная строчка, как она хорошо растягивается. Буду шить трикотажной строчкой, и далее я вам ее покажу. Но сначала мы с вами сделаем кармашки. Это у нас детали передних брючек. Разворачиваю их лицевыми сторонами к себе и накрываю мешковиной вот такой вот кармана. Получается у нас с вами лицо к лицу. Лицо к лицу. И нужно будет проложить строчку вот таким образом на расстоянии 1 сантиметр. Я вам сейчас ее нарисую. Так, примерно вот так я нарисую. На расстоянии 1 сантиметр я буду прокладывать. Так, все, уехала. Трикотажной строчкой, чтобы у меня не полопались нитки и мои строчки. Это очень удобно. Я люблю эту строчку. Кстати, многие ее почему-то не любят, но я очень люблю. Она очень прочная, мне кажется, прочнее верлака, потому что у меня были вещи, которые я шила этой трикотажной строчкой много лет, и они не разваливались. Да, вот смотрите, я сложила передние половинки, и если завернуть на поясок, мне кажется, будет не очень глубокая посадка брючек. Скорее всего, я сделаю приточной пояс. Тем более, я его уже раскроила. Где он? Вот он у нас. Я его раскроила. Вот таким вот образом. Перед тем, как начну строчить, хочу вам показать эту строчку. На моей машине это строчка номер 9, и вот так она выглядит вблизи. То есть, когда строчка прострочена, не видно, что здесь вот такой есть мелкий зигзаг. Она идет зигзаг прямо, зигзаг прямо, зигзаг прямо. И получается, как будто просто прямая строчка. Просто она очень толстая. Прямая толстая строчка. Очень прочная. Если вы ее ошибетесь и проложите не там, где нужно, то вы ее будете распарывать очень-очень долго. Но строчка действительно классная. Она прочная и эластичная. Так что я сейчас приступаю. Все готово. Шить буду на бернине и также на своем новом оверлаке. Припуск приутюжила. Со стороны мешковины кармана срезала ровно наполовину. Вот он у меня срезанный. Так, ткань темная, не знаю, видно вам или нет. Срезала наполовину. В местах скругления я его натекла ножничками. Далее я вывернула это все дело, отутюжила, сметала и проложила отделочную строчку на расстоянии 0,7 мм. Строчку я тоже прокладывала трикотажную. И вот что у меня получилось. Замечательная строчка, которая растягивается, она эластичная. Так, что мы дальше делаем? Мы берем мешковину кармана, то есть подзор, получается, накладываем, совмещаем кармашек с изнаночной стороны. Все должно совпасть. Ну или наложиться приблизительно. Бывает, что выходит. Так, у меня все идеально. Прикалываем со стороны кармашка и прокладываем строчку уже на верлаке со стороны кармана. То есть вот с этой стороны мы проложим. Потом я для прочности проложу еще трикотажную строчку, чтобы вообще намертво и не развалилось. Планирую, что эти штанишки ребенок будет носить не 1 год, если не протрет коленки. Но вообще трикотаж очень плотный и очень качественный. Так, сейчас я это сделаю. Проделаю с обоими кармашками. А потом, после того, как я их отстрочу, обметаю, я их закреплю вот в этом месте, чтобы не болтались. И вот в этом месте я проложу 2 строчки. Прямые, обычные, не трикотажные. Чтобы мой карман
был намечен. Ну а далее мы с вами стачаем по боковому шву припуски, заутюжим в сторону спинки, потому что здесь у нас большой подгиб, и будет очень сложно разутюжить швы. Обычно я всегда на брюках оставляю припуски в ту сторону, как они ложатся. Тем более припуски у меня по 1 сантиметру. Я, кстати, на верлаке настроила строчку широкую. Она будет у меня 1 сантиметр, прям такая широкая строчка. Сейчас поищу и покажу вам образец. То есть вот она, посмотрите, видно? Сначала у меня стояла такая более узкая, или нет? Так, в общем, вот строчка моя. Вот такая будет широкая трикотажная строчка. Бока я вряд ли буду прострачивать на трикотажном швом. Скорее всего, просто оверложу и заутюжу в сторону спинки. Да, именно так. И мои брючины будут практически готовы. Так, все, отключаюсь. Иду работать, пока вот эти детальки уберем с вами и продолжим кармашки делать. У меня на одном кармашке еще нет отделочной строчки. У меня очередное включение, и, как и обещала, включаюсь на том моменте, когда стачала переднюю и заднюю половинки брюк. Я их еще не разутюживала, просто хочу вам показать, как выглядит эта строчка шириной 1 сантиметр, почти 1 сантиметр, если быть точнее 9 миллиметров. Мне кажется, можно даже было шире, если бы поднастроить. Напомню, нитки у меня не очень бестекс, и мне больше всего я переживала вот за это место. Здесь такая толщина, сам трикотаж очень толстый, плотный, плюс здесь еще этот кармашек. Ну, здесь оверлок справился на ура. Вот смотрите, какая строчка. Так, почему я не разутюжила? А потому что я все-таки хочу проложить трикотажные строчки, чтобы закрепить. У меня есть такой бзик, я почему-то не доверяю верлочной строчке. Мало ли, может, где-то что-то будет задето, и она поедет. Мне хочется всегда прострочить, тем более строчка здесь не 1 сантиметр, а 9 миллиметров. Я обметываю без срезки, хотя нож у меня стоит, я на максимум вот один вот вправо. Это все легко и просто делается на бытовом оверлоке. Что не скажешь о промышленном. Там, чтобы все повернуть, нужно отвертки, плоскогубцы. Очень все сложно. Очень, очень. Я так не смогла привыкнуть. Вообще хочу его, значит, посмотреть, заправить, сравнить. Он, конечно, шьет мягче, чем бытовой оверлок. Но вот столько нюансов. Ни ножи не убираются, и ширина... Так как он у меня для легких и средних тканей оверлок, у него ширина строчки тоже небольшая. Буквально, наверное, 5 миллиметров. Может быть, даже 4. Вот ширина обметки, не знаю, я уже забыла, надо, кстати, попробовать. Итак, для надежности хочу проложить еще оверлочные строчки, трикотажные строчки оверлочные, все уже мяу-мяу. И потом отутюжу припуски и заутюжу их в сторону задних деталей брюк. Ну, а потом я планирую стачать вот эти вот шаговые срезы. Стачать их нужно будет обязательно верловочной строчкой. Это место всегда закрепляется. Обычно шьется до колен, если это классические брюки. 2 раза, так же, как и шов сиденья. Но до шва сиденья мы еще пока не дошли. Мне нужно стачать вот эти вот срезики, обметать их, проложить трикотажный шов. И потом я хочу сметать вот этот вот линию сиденья и померить. Может быть, мне ее тоже придется подкорректировать. И только потом я ее прострочу. Блин, вот как я снимаю, господи, ничего не видно. Вот так вот надо снимать. Надеюсь, что все, что я там засняла и записала, вы видели. Ну, а если не видели, то хотя бы слышали. И то хорошо. Так, отключаюсь. У меня еще этот же день. Время уже где-то 4 часа. Мы в магазин не попали. У нас сегодня был день открытых дверей. Приезжал брат с женой. Потом к мужу приехал друг. Потом еще кто-то там приехал к мужу. Так, и поэтому мы никуда не поехали. Ну и хорошо. Раз попили чай, два попили чай. И, в общем, я вот занимаюсь. Блин, опять это слово. Так, все, отключаюсь, а то я уже начинаю повторяться. Доброе швейное утро, друзья. У меня сегодня уже понедельник. Я уже в своей мастерской, время 8 утра, и мы с вами продолжаем шить брючки. Остановилась я вчера вот на таком моменте. Я проложила трикотажную строчку рядом с оверлоком, надеюсь, вы видите. Ткань темная, и сегодня я планирую эти брючки закончить. Что у меня вчера было? Вчера приходил брат, принес степлер, сейчас вам покажу, какой. Вот такой вот профессиональный степлер. Мы хотели с ним обтянуть эти сиденья, но он их, к сожалению, не забрал. Они не подошли. Что не подошло? Сами чехлы сшиты нормально, все по размеру, но поролон оказался тонковат. Мы решили добавить поролона. У меня есть один лист. Из него я вырежу, видите, какой тоненький поролон, то есть он чувствует эту деревяшку. Вот этот поролон мы добавим в одну из деталей, которая подходит. А другой, в общем, он принесет какой-то коврик, он из пенопоролона, не знаю, не такой мягкий, а вот прям какой-то коврик для отдыха. Из него мы вырежем подложку. И уже потом с моим мужем, надеюсь, обтянем этот коврик. Эти, как их называют, господи,
сиденье, потому что там сиденье по факту одно, и там две спинки. Так, сейчас я иду продолжать заниматься брючками. Забуду пока про эти сиденья, все они неладные. Отутюжу, значит, припуски вот сюда в сторону спинки. И далее буду стачивать уже вот этот вот шаговый шов. Здесь обязательно нужно положить строчку трикотажную для прочности. Кстати, когда я шила, я заметила, что не зря я сделала направление нити. Конечно, я себя не оправдываю, но, девочки, оно реально здесь тянется меньше, чем вот здесь. Вот здесь прям вот долевая же получается, но здесь прям идет волна. Оно просто очень мягкое. Я не понимаю, почему такое расположение. Здесь тянется сильнее по долевой, чем тянется по поперечной. Здесь вот даже, видите, я как-то натягиваю сопротивление. И внизу, вот видите, идет волна такая. Ее просто отрезаешь, она волнится. Наверное, все-таки я не зря поменяла. Вернее, у меня так получилось. Но, если честно, я смотрю, мне кажется, брючки маловаты. Как-то они не очень похожи на 134 размер. И я думаю, что они будут короткие. Но у меня прям осталось совсем чуть-чуть ткани. Сейчас вам покажу. Вот такой лоскуток. И, возможно, пояс, который я использовать не буду, так как здесь уже идет заложенный подгиб. Но я вам обещала, и я, конечно же, так сделаю. Я их просто померю. Благо, ребенок вчера вечером явился домой. Он ночевал у бабушки. Пару деньков там отдыхал перед школой. Приехала сестра, и, в общем, они здорово провели время. Так, все, начинаю шить. И еще, кстати, знаете, что у меня было? Я в шоке. Трикотаж настолько толстый, у меня оверлок его прошел, а вот бернина моя, вот на этом месте, когда вот этот маленький зигзаг и строчка трикотажная, она здесь у меня при переходе пропустила стежки. Мне пришлось вернуться и еще раз пройти. Да, я начала использовать переходник, но все равно, я посчитала, здесь у меня находится 8 слоев вот этого толстого такого трикотажа. Еще, кстати, знаете что? Трикотаж такого качества, что его можно вообще не обметывать, он не сыпется. Вот так у меня сегодня начинается день. Мы вчера никуда не поехали днем за тканью, а мы поехали вечером с семьей, сходили в кафе, отдохнули, но я это не записывала. В общем, здорово провели время, прогулялись по магазинам. И ткань я не купила. И я посмотрю, как я буду пришивать резинку с такой толщиной. Если моя машина будет пропускать, то, возможно, я и не буду покупать такой же трикотаж на кофточку. Ну, посмотрим. Сегодня главное дошить, смонтировать этот влог и уже, наконец-то, приступить к блузке. Напомню, что у меня осталось две вещи. Это блузка для ребенка из тенселя и брюки для дочки. Выкройки для брюк у меня нет. Я, кстати, даже не видела, какие брюки она хочет. Так, все, отключаюсь и продолжаем с вами шить. Господи, прям критик. Нет, надо пояс наращивать. Очень низкий будет. Так, а длина прям как раз. Отойди чуть-чуть. Так, мы померили брючки. Держи их, поворачивайся. Вот, посмотрите. Поворачивайся. Если здесь подогнуть резинку, то брючки будут очень низкой посадки. И длина, кстати, прям как раз. Я не знаю, что делать. Они вот сейчас прям как раз. В общем, такое у меня, значит, мнение. Притачаю резинку по ширине 134 размер. Хорошо. Значит, делаем выводы. Выкройка брюк очень будет узкая. Мы носим где-то 128 размер. Я сделала 134, и они ей вот так вот впритык. То есть они не широкие, не глубокие и не длинные. Ну, на видео, на фото видно, что не длинные. Ну, подтяни, ну что у тебя как провисли-то? Вот. Не знаю, надо будет наращивать низ. Ну, ты очень задрала, ну куда это? Опусти. Так, брючки не носят. Так, все, снимаем и будем думать, что делать дальше. Доделать нужно. Продолжаю работу над брючками. Пояс я с одной стороны, который идет вовнутрь, обметала и приколола к брючкам. Так, что мне хотелось сказать. Ткань, конечно, я выбрала сложную. На ощупь она приятная, но при пошиве сложная. Очень похожа на бифлекс, только толстый. Вот как мы шьем купальники. Что-то похожее, только немного, конечно же, другое. Не такая синтетика, как купальники. Но по качеству, вот на ощупь, прям какая-то плотная шкура. И я заметила, что моя машинка при переходе на толщину петляет. Кстати, оверлоки, я думаю, не возьмут не все такую ткань из-за плотности, но промышленный точно возьмет. И что я вам рекомендую? Вот смотрите, что я сделала. На толщине, где у меня будут переходы, вот здесь конкретно у меня кармашек, здесь средний шов, я положила просто прямую строчку. И когда я буду прокладывать следующую строчку, а строчить я буду трикотажной, из-за этого она делает пропуски, потому что там небольшой зигзаг, она у меня будет нормально проходить, я думаю. Ну, я не думаю, я уверена. И также я рекомендую сделать для оверлока. Если ваш оверлок начинает пропускать стежки, то вы проложите перед этим строчку на швейной
машине. И тогда оверлок, скорее всего, не сделает, так как вы уже ткань, как сказать там, ткань уже у вас прижмется с помощью стежка. И, кстати, можно даже вот все, что вы прострочили внутри для тонкости, высечь. Это под оверлок. И старайтесь прокладывать эту строчку ближе к краю, так как оверлок проходит все-таки по краю. Мне нужно, вот я проложила на расстоянии 1 сантиметр, мне нужно немножечко по другую строчку. Здесь я оверложивать не буду этот шов. Я потом вот так отверну. Оставлю отверстие. Я, кстати, пояс стачала в кольцо. Вот. И кольцо это зафиксировало строчку на спинке. Я не стала на боковом шве, потому что здесь и так уже большая толщина. Вот. Такие дела. Сейчас я прострочу по кругу. И далее подогну, и там, где у меня спинка, я оставлю небольшое отверстие для резинки. Резинку я уже отрезала, только почему-то не вижу. Она у меня упала. Вот у меня резинка. И что мне еще хотелось сказать насчет резинки. Резинки сейчас не очень плотные. Вот видите, какая резинка? Полупрозрачная, можно сказать. Я ее, конечно, подрежу на нужную мне ширину. Если вы будете резать ее между рубчиков вот так вот, то она у вас никогда не распустится. Отмеряете нужное расстояние, например, вот так, и идете, режете, вот как раз она у вас будет резаться. Отмечаете и режете вот здесь вот в этой бороздке. И еще я, когда отмеряю резинку по телу, я всегда потом убираю минимум 2 сантиметра, потому что при притачивании ее, когда я буду прокладывать строчку по вот здесь вот этой кулиски для резинки, резинка будет слабая, штаны будут спадать. То есть, если вы резинку отмерили по нужной вам длине, обязательно ее сократите минимум на 2, а то бывает и на 4 сантиметра, зависит от плотности, эластичности резинки. Вот такой вот вам совет небольшой, если кому-то нужен. Везде, конечно, нужен опыт, нужно пробовать, работать со своими материалами. Но я продолжаю. Хочется уже дошить. И пока продолжаю, думаю, что делать синизом. Думаю, может быть, отрезать и не обрабатывать, так как трикотаж такой плотный, что он не сыпется. Либо проложить ролевый шов. Ну, все-таки склоняюсь, чтобы пришить такой манжет, но резинку не вставлять. Посмотрим, кстати, с вами, какие брючки у нас здесь. Мне кажется, они короткие. Да, называются они кюлоты. И вот такие они у нас короткие. Но вот здесь они очень свободно смотрятся. Что здесь, что здесь. Это, конечно же, неправда. Там очень заниженная талия получается у нас. Либо очень маленькая худенькая девочка. И вот так вот выкройка не ложится. То есть выкройка тоже неудачная. Я прибавила, получается, сверху лишних 2 сантиметра. И по низу я тоже добавила лишних 2 сантиметра. И все равно брюки коротки на ее размер. Я сейчас почти заканчиваю строчку. И что я вам говорила? Что она перестала пропускать. Но я скажу вам, я уверена в этом на 99%. Я вам скажу, что я знаю, как сделать так с моей машинкой, чтобы она не пропускала. Мне просто нужно поменять иглу на универсальную, примерно на 80, и поставить нитки Гутерман. И моя машинка пропускать не будет. Но мне жалко уже иголку, я ее как бы уже использовала, да, поставила новую. Потому что Бернина пропускает только в одном случае, друзья, если она сломалась. Значит, у вас неправильно, если у вас машина Бернина, и она делает пропуски, значит, вы неправильно подобрали иглу и нитки. Ставим нитки более дорогие, у меня здесь стоят... Покажу вам нитки дешевые. Вот они у меня. Нитки у меня здесь Дуртак. Дешевые, конечно, для такой ткани. Если бы я сейчас поставила нитки Гутерман, у меня было бы все прекрасно. Но все равно я бы строчила без пропусков. Без пропусков. Она шикарно идет. Сейчас я иду как раз по толщине, потому что я предварительно проложила строчку. Это всегда выручает. Когда у меня был оверлок Женаме Мулок, он у меня на толщине не проходил. Я просто прокладывала строчку. Обычно при прямострочной машине, особенно вот на толщине, на боковом шве, где я прошивала карманы, если шила какой-то костюм из флиса, и он прошивал медленно, но прошивал. Конечно, я на этом оверлоке пошила очень много, но под современные ткани он уже не подходит, он очень слабый, не сравнишь ни с промышленным, ни с моим новым оверлоком. Мой новый оверлок проходит, но, как сказать, мне страшно его сломать. Я еще не знаю его возможности. Когда я его покупала, мне механик сказал, что вы должны узнать возможности своей швейной машины. Если вы проходите толщину такая, как он мне несколько слоев прошивал джинсу на нем, с перепадами, то вы должны ослабить нитку.
он рекомендует на любой бытовой оверлок, это мне механик в магазине рекомендовал, ослаблять нитку, потому что у нас увеличивается толщина шва, и нитка у нас натягивается, потому что мы шьем, особенно на оверлоке, обычными нитками, которые у нас есть. А правильно шить такими нитками тоненькими, знаете, такими, как сшивают плавки, купальники, вот прям синтетическими вот этими нитками пушистыми, которые растягиваются. Они очень эластичные. И вот на промышленном оверлоке я все время думала, для чего у меня есть там такой отдельчик, для смазки, да, туда должна наливаться смазка. Думаю, зачем он мне? И в этот отдел, в эту капсулу, куда должна наливаться силиконовая смазка, выходит такой, как сказать, фетр-валик, и через него проходят нитки. Вот для чего, друзья. А нитки, постоянно проходя по этому валику, который смазан, становятся более эластичные и скользкие. И благодаря этому промышленный оверлок не рвет нитку, не петляет, не пропускает. Нормально, короче, шьет. Нормально шьет, но там строчка всегда практически одинаковая. Я, конечно, пыталась. У меня есть видео, где я там эту строчку меняю, двигаю тоже нож. Это я все изучила. Но это такой гемор, господи. Мне кажется, когда ты шьешь совсем чуть-чуть, а я считаю, что я шью очень мало. Можно было бы и больше, но с семьей, с делами, с какими-то не до этого. Так, я притачала пояс, покажу вам эту строчку трикотажную. Не знаю, видите вы или нет. И прошла я здесь. Вот у меня здесь карман, смотрите, вот он, толщина кармана, без пропусков. И строчка у меня, конечно же, эластичная, она не треснет, потому что в первом классе дети, конечно, у нас подвижные, они еще малыши, тем более моя идет в школу с 6 лет, ей только в конце ноября будет 7, она еще совсем маленькая, несмотря на то, что она такой мне хороший, такой упитанный малыш. Вот такие штанишки получаются, мне нравится, по-моему, уже классненько получается. Несмотря на то, что ткань не очень, мягко говоря. Вообще я склоняюсь к тому, что у меня выбрана ткань неудачная, модель неудачная, ну и выкройка тоже получилась какая-то неудачная. Да. Но брючки мы все равно с вами дошивать будем. И как показывает практика, все, что у нас неудачное, у нас самое любимое. Покажу вам внутри, как получается, как смотрятся эти строчки. Очень красиво смотрится и презентабельно. Оверлок. Строчка оверлочная шириной почти 1 сантиметр. Друзья, это круто. Только вот что делать с низом, я пока еще не решила. Так, все, я сейчас отутюжу. Высеку один из припусков, чтобы уменьшить здесь эту толщину, который, значит, у нас пойдет в пояс. Отутюжу, проложу строчку, оставлю сзади отверстие для того, чтобы вставить резинку. А потом обязательно по резинке я проложу строчку, чтобы ее закрепить. Иначе в трикотаже резинка будет у нас скручиваться. Это будет ужас. Штанишки будут стираться, я думаю, в стиральной машине. Ткань я стирала в ней очень часто. И надо, чтобы они были прочные. Так, все, отключаемся, идем на утюг. Приметала кулиску для резинки, чтобы красиво, аккуратно сделать строчку. И думаю, что сейчас пойду все-таки поменяю иглу и нитки, потому что у меня не получится вот здесь вот пройти близко. Здесь тоже переходы такие толщины. Наверное, машина будет петлять. Но я не жалею об этом. Зато я поделилась с вами информацией. Надеюсь, кому-то она пригодится. Ну, я меняю нитки, показываю вам все как есть. Ничего от вас не скрываю, делюсь с вами. Вот такие дела. Надо еще вот здесь отметить сзади, не забыть оставить отверстие для резинки. И также я не хочу очерчивать до того, в общем, до того, как вставить резинку в эту кулиску, нужно начертить линии, по которым проложить эту строчку. Я этого делать не буду, я воспользуюсь ограничителем. Первую, наверное, отстрочку сделаю на расстоянии 1 см, вторую также, а третью как выйдет. Здесь у нас внутри припуск, один из которых я не срезала, чтобы резиночка поднялась вот так повыше. Естественно, я ее подрежу, как вам уже говорила, потому что резинка широкая. Я вообще рекомендую покупать самую широкую резинку. У меня она в рулонах, и белая, и черная, и я подрезаю ее на нужную ширину. Хочу еще с вами поделиться способом, которым я пользуюсь при хранении иголок, которыми я шила, но шила немного, и они еще пригодятся. Так как иглы на сегодняшний день очень дорогие, я делаю вот так. Я беру иголочку, если она мне не нужна, я чуть-чуть пошила, вставляю ее в листочек и подписываю номер. А чтобы легко и просто увидеть, какой у вас номер на игле, берем обычный мел, колбочку мелом вот так вот намеляем, ручкой вытираем, и у вас четко будет написано какой-то номер иглы. Потому что вот так вот сразу не разберешься. Вот здесь я намелила уже, попытаюсь вам показать. Ну нет, камера, конечно, не зафиксирует.
Но мне уже легко и видно, что там легко я могу определить, что это номер 80. Сейчас ее ставлю. У меня просто закралось сомнение, думаю, какая-то толстая иголка, может быть номер 90, но нет, номер 80. Очень удобный способ, где-то увидела. Намеляем колбу и вытираем ручкой, и хорошо видно все, что написано и какой это номер. Ну вот, друзья, поменяла я иглу и нитки, что и требовалось доказать. Взяла я ткань, вставила туда ткань, которая метана в двойную, прошла этот порог. Далее я еще разочек подвернула и спустилась. И машина не сделала ни одного припуска. Приближаю к вам. Трикотажная строчка. Вот видите, ткань с обметкой двойная отлично справилась. Так что я на 100% уверена, если у вас пропускает бернина, значит нужно поменять нитки, иглы. Если она у вас будет после этого пропускать, то, наверное, уже нужен какой-то ремонт. Вот я ее подрезаю, резиночку, и даже не смотрю. Я начала, попала в этот желобок, и смотрите, я ее тяну, она никогда не распустится. Единственное, что вот это отрезанное место, оно такое становится посвободнее, нужно не кверху. То есть вот верх изделия должна быть резинка, та, которая обработанная. А мы просто с вами подрезаем, идем. Она сама ножницами попадает туда, куда надо. Все очень просто. Всегда на резинке отмечаю такую полоску, которая показывает низ резинки. И также дает мне возможность в итоге не перекрутить резинку, не спутать ее. Я знаю, что она у меня, эта линия проходит ровно по низу резинки. Если выходит кончик вот такой вот, без полосы, значит резинка перекрутилась. Также с обоих сторон я отмечаю припуск, по которому застрочу. Не знаю, с какой стороны мне будет удобней. Вдевать буду при помощи вот такой штучки. Они у меня разные. Вот эта штучка очень мне нравится. Она для более тонких, как сказать, вдевания резинки. Тут у меня широкое отверстие, поэтому я воспользуюсь большой. А это для более тонких. Здесь резинка вставляется просто вот в эту вот щель, так скажем, и утягивается туда вниз. То есть, если у вас кулиска для резинки буквально 1 сантиметр, то эта штучка пройдет. А вот эта штучка уже не пройдет, так как здесь вот такой толстый колесик. Так, все, вдеваю. Вот эту и вот эту маленькую штучки я покупала в Леонардо, а вот эти вот у меня давным-давно пришли с Алиэкспресса. Я что-то заказывала, их просто положили в подарок. Итак, друзья, у нас небольшая репетиция. 1 сентября. Дочь, покажи блузку. Вот такую блузочку я шила из шифонового штапеля. Да. А ты не помнишь, какой журнал? Бантик как-то ты не очень завязала красиво. Ну, естественно, белье надо не черное, а белое. Так, брючки. Брючки тоже шила мама, да? Да, вот, наверное, у нас есть видео, которое называется «Брюки палаца», да? Да. И там можно посмотреть вот такие брючки. Ободочек мы прикупили с бусинками. Да, ценник не тот. Там этикетка. Классно. Ну ничего, пока репетируем, готовимся. Покажи рукавчики. Рукавчики у нас свободные на резинке. Вообще блузка мне понравилась. Единственное, что я делала, я забирала плечико. Здесь у нас вот такое плечико. И я забрала, здесь слишком большие плечи были. Дочка у меня худенькая. И, кстати, все швы у меня обработаны в закрытую. То есть, если посмотреть вот так вот, они без обметки. И здесь они в разутюжку прострочены. Шила блузку на бытовой машине. Бантик реально нужно как-то покрасивее. Надо сережки жемчужные белые. Да, как-то вот так покрасивее, и будет вообще отлично. Планируем, конечно, не в этих брючках идти, а в сереньких. Ну-ка, покружись. Да, если мама успеет и сошьет. Тебе нравится? Да, я хочу сережки. Дочка, если честно, уже настолько, скажем, Сережки. слово обнаглела, что отказывается носить покупные вещи и требует, чтобы я ей все шила. Вот здесь, кстати, висит платьишко. Я хочу сзади застрочить бант. Она его уже выгулила, но он постоянно развязывается, и мы решили его застрочить. Платье прекрасно и так наденется, потому что сбоку молния. Я его уже постирала, поутюжила, и вот оно так отлично выглядит. Так, все, отключаюсь, я пошла заканчивать брючками. Дочке пришла еще одна гениальная идея. Если этот бантик завязать назад. Ну-ка, покажи. По-моему, смотрится неплохо. Здесь такой разрезик классный. Ну-ка, повернись, а сзади просто завязочки. Да, как идея тоже можно использовать. Продолжаю работу. Я уже практически на финишной прямой. Ставила резиночку, но еще не зашивала отверстие. Где оно у меня тут? Вот оно у меня открыто. Потому что хочу примерить все равно. Если дам отстрочку, это будет распороть уже невозможно. И думаю, может быть, вообще не застрачивать. Как-то здесь плотно все так. Мне кажется, резинка не свернется. Однозначно жду ребенка. Он опять убежал к бабушке.
Что-то они стали часто ее посещать перед школой. И обязательно померю. Так, по низу мне не осталось ничего делать, как притачать обтачки. Но обтачки я выкроила из остатков ткани. Это все, что мне осталось. Слава богу, было немножечко. Мне здесь нужно обметать, подогнуть. И у меня будут всего лишь припуски по низу где-то по 2 сантиметра. Смотреться это будет, как будто это такой манжет. Вот так вот будет смотреться, как брюки с манжетами. Потом можно будет их разогнуть, и они удлинятся. Ну, не знаю, как это будет смотреться. Вот такие вот длинные манжеты. Но пока делаем так. Не хочется мне бросать недоделанные ткани. А куплены, деньги потрачены. Кстати, на брючки мне ушло 750 рублей. Так, думали уже с дочкой сейчас после примерки ее нарядов, что можно сшить свитшот из такой же ткани и сшить накладной воротничок на этот свитшот белого цвета. Было бы очень классно, мне кажется. Да, хорошая идея. Нужно посмотреть в своих запасах. Если у меня белый трикотаж, он бы подошел идеально. Ну, возможно, поеду за тканью на свитшот и куплю немного ткани на белый воротничок. Тогда был бы вообще отличный костюм. Так, ладно, пошла я на оверлок, обметаю, потом на утюг и буду уже заканчивать. Итак, друзья, я закончила пошив этих брючек. Покажу вам низ. Вот такой низ получился. Я их нарастила. И проложила здесь обычную строчку, но мелким стежком, что позволяет растягиваться. Почему не стала строчить трикотажной строчкой? Чтобы иметь возможность распустить. Эту строчку распустить невозможно. Также я не стала прокладывать строчку по талии, оставила резинку не растроченную, для того, чтобы иметь возможность в дальнейшем эту резинку ослабить. Хотя вам говорила, что нужно обязательно прострочить. Но вы знаете, очень плотный трикотаж, и резинка вроде бы держится крепко, поэтому я приняла такое решение. Брючки готовы. И что мне хотелось добавить? Мне не нравится эта выкройка. Мне не нравится, что у меня получилось. Я вообще хотела их забросить. Но взяла себя в руки и доделала. В любом случае мы будем носить. На мой взгляд, это очень неудобная выкройка. Неудачная. Я прибавила сверху, получается, 6 сантиметров. 2 сантиметра должно было уйти под резинку, и 4 я прибавила. То есть брюки бы были вот такой вот примерно посадки. И это для размера 134. Да, где-то были бы вот так брючки. Потом у них дурацкая длина. То есть для брюк 134 они бы еще были вот такие короткие. У меня ребенок не очень высокий, обычный, но они ей оказались короткие. Вот такая неудачная выкройка, можно сказать, неудачная ткань, очень плотный трикотаж. Ну и моделька получается тоже не очень. Все, короче, в этот раз не очень. Сейчас мы пойдем мерить. Я их предварительно померила, чтобы посмотреть, как резинка. Резинку я не стала менять, но вот это место спереди все-таки большевато. По спинке все нормально, а спереди хотелось бы укоротить. Но не на 6 сантиметров, это однозначно. В общем, сейчас мы пойдем мерить, а вы уже посмотрите и оцените, как они на ней сидят. Так что я говорю всем пока и увидимся. До новых встреч. Всем пока-пока. Иди ко мне. Повернись боком. Спинкой повернись. Иди теперь туда.